В эфире «Поди» на телеканале «Лот» в студии Светлана Попова на календаре 17 августа и сегодня в выпуске. Луганская полиция переходит на усиленный режим работы. На Павлоградском мосту забетонировали дорожное полотно. В Сватово формируют отряды обороны. Боевики увеличили количество обстрелов в Луганской области и запрещенного Минскими соглашениями оружия. Разведывательно-диверсионные группы все чаще пересекают линию разграничения. Об этом сообщил заместитель руководителя облгосадминистрации Юрий Клименко. Буквально вчера были обстреляны такие населенные пункты, как Камышеваха и Врубовка. Это населенные пункты Попаснянского района, которые находятся на значительном отдалении от линии разграничения, то есть более 10 километров. На это расстояние, вы сами понимаете, миномет 82-го калибра дострелить не может, поэтому обстреливались эти населенные пункты из вооружения, которое запрещено Минскими соглашениями. В ходе вчерашнего обстрела было повреждено 5 жилых домов. Например, хочу сказать, сегодня был обстрелян пункт пропуска «Золотое». Вчера в ходе обстрела был перебит газопровод в населенном пункте станица Луганская. Также заместитель руководителя облгосадминистрации Юрий Клименко отметил, что сепаратисты пытаются создать на Луганщине социальное напряжение. Они осуществляют свои действия через агитацию на крупных предприятиях. Работников запугивают скорым увольнением в связи с приходом на эту территорию боевиков и закрытием предприятий. Подаваться панике и верить в дезинформацию не стоит, подчеркнул Юрий Клименко. С 19 августа в Луганской области полиция переходит на усиленный режим работы. Для того, чтобы избежать провокации и правонарушений в праздничные дни, увеличат количество полицейских на автодорогах и в общественных местах. Правоохранители просят, выходя из дома, брать с собой документы, удостоверяющие личность, а также документы на транспортные средства. Детальные проверки будут производить выборочно. Также усиленный режим безопасности коснется и блокпостов, но их график работы не изменится. Будут усиленные меры по обеспечению правопорядка. Будут передвижные мобильные группы, имеющиеся блокпосты будут усилены и нацелены на усиленный режим работы также хочу предупредить, проинформировать население трех городов Лещанск, Рубежная, Северодонецк о том, что блокпосты расположены на мостах, которые соединяют эти города, также будут работать в режиме блокпостов. Сегодня на Павлоградском мосту забетонировали дорожное полотно. Затем его предстоит заасфальтировать, установить перила и освещение. Наша съемочная группа с утра работала на этом объекте. Подробности в репортаже Валентина Сычева. Сегодня закончились работы по бетонированию подвесного блока Павлоградского моста. После того, как будет снята опалубка и бетон наберет силу, появится возможность технологическому транспорту переезжать со стороны Северодонецка на Лисичанскую сторону. Уложили 50 кубов бетона в непрерывном режиме. После этого появляется у нас возможность заниматься лисичанской стороной, заниматься тротуарами, фундаментами под барьерное перильное ограждение. После устройства барьерки и барьерки и перилки значит, будем заниматься непосредственно проезжей частью. Задача была на сегодня соединить и Лисичанск, положить бетон с 6 часов до посей час уложено, выполнено все полностью. Работы по реконструкции моста закончатся предположительно в октябре. Валентин Цычев, Илья Трофимов, Падии. В Сватово местный военкомат начал формировать отряды обороны. Эти подразделения будут находиться в так называемом режиме ожидания на случай объявления военного положения. В них зачисляют добровольцев, а их костяк составят участники так называемой народной самообороны. Подробности от наших корреспондентов. В 2014-м, чтобы не пустить на территорию Сватовского района так называемый «Русский мир», местные активисты объединились в народную самооборону, установили блокпосты с круглосуточным дежурством, патрулировали в городе и на важных объектах. До 200 людей было. Вот. Поделились на э, так, загоны. Вот на этом месте был блокпост. Далее выше туда, до в сторону трассы Луганский, на раскопанную вот. Варили куліш, відпочивали, ну і слідкували, щоб, не дай Боже, не непрохані не гості приїхали. Багато під'їжджали нас тут, кричали про російське, на що ви нужите. Луга, Луганська Федерація, хорошо, ЛНР, хорошо, ні. Ми кого, кого ціля відганяли і лопатами гнали. Ну і так і почалось потрошку, потрошку. Участники этого формирования теперь составят военный резерв – отряда обороны на базе местного военкомата. Без статуса бойцов вооруженных сил до объявления военного положения. Пока что с ними будут проводить занятия по огневой тактической подготовке, оказанию неотложной помощи. Они формуются в особый период, також также в мирный час, но они будут использоваться в, чисто в период військового стану. Вони будуть призначені для охорони важливих державних об'єктів, органів військового управління, органів місцевого самоврядування, місцевої влади, а також банки, мости, блокпости. Служба военного воєнного члены члени в оборони будуть проходить службу исключительно в пределах району і на правах мобілізованих бойцов вооруженных сил. Під час введення воєнного стану набувають статус військовослужбовця, за ними. зберігається... Соціальний статус, усі соціальні гарантії, вони приходять на штат військового комісаріату. Желаючих захищати свій город і район від можливої угрози, говорять активісти. тепер навіть більше, ніж два роки назад. Те, що було в 2014 році, це була ну, ініціатива громади. Це було Ну ничем не поддерживалась, ну, по крайней мере, с початком. То сейчас уже державая поддерживается, и это Количественный состав отрядов обороны, которые будут сформированы, и персональные данные их участников будут держаться в тайне. Все они до формального зачисления должны пройти проверку специальными службами. Юлия Щербак, «Поди». Это не вся информация, подготовленная командой «Поди». Далее в выпуске. Фейковые ЛНР в очередной раз анонсируют запуск банкоматов. В Северодонецке открыли две медлаборатории. Впервые за полвека в Северодонецке ремонтируют музучилище. Законы ЛНР и все еще обещают установить банкоматы. Правда, наличных денег для их заправки нет. Псевдосиловики Луганского недогосударства не расследуют преступления, в которых виновны наемники. 25 августа Россия отправляет очередной преступный гуманитарный конвой на оккупированную территорию. Подробно об этом в нашем традиционном обзоре. Обещают обещать. Фейковой ЛНР в очередной раз анонсируют запуск банкоматов. Об этом заявил псевдоминистр финансов Евгений Мануйлов, пишет Луганский радар. Чиновник-самозванец рассказывает, что на данный момент этим вопросом занимаются специалисты недобанка ЛНР. И в самом конце своей речи уточняет, что выдача пластиковых карт тоже до сих пор только планируется. Оккупанты создают банкоматы, не имея даже карт. Мало того, по словам самозваного директора псевдогосударственного банка, наличных денег в банке тоже нет. Учреждение существует только за счет процентов с пенсии и зарплат. Даже депозиты там невозможны. Но Мануилов на этом не остановился и добавил, что руководство банка планирует к концу года запустить банкоматы. Правда, планы эти уже как два года не могут сбыться. А в Донецком недогосударстве банкоматы уже устанавливают первый. Появился в Моспе, напишет информатор. Запланировано, что работать он будет круглосуточно. Правда, зачем круглосуточно работающие банкоматы, когда после 10 вечера в ходить на улицу жителям запрещено, оккупанты пока не придумали. Криминальные хроники оккупированных территорий – это единственное место, где можно убедиться в процветании и развитии незаконных ЛДНР. В этом формате террористическим организациям равных нет. Воровство берет первенство. Так в оккупированном Луганске боевик украл лошадь. Об этом пишет Депо Донбасс. Конь редкой породы принадлежал конно-спортивному клубу «Аллюр». Террорист Сергей Гумаров посчитал иначе и в сильном алкогольном объединении на глазах у большого количества людей вывел животное из центрального входа парка имени Горького в неизвестном направлении. Канакрада нашли, но с извинениями сразу отпустили, потому что боевик Гумаров оказался недогероем и псевдозащитником. Также в центре оккупированного Луганска неизвестные в Балаклавах украли из кафе два стула. Охранника, который пытался остановить преступников, воры избили. А в захваченном боевиками Стаханове наемник решил повысить себе жалование. Вооруженный пистолетом с глушителем, он ограбил кассу торгового центра «Стандарт». Обогатился террорист на 15 тысяч российских рублей и 5 тысяч гривен. Во всех этих случаях преступники заслуженное наказание не понесли. Беззаконие и безнаказанность процветают в захваченных городах. На оккупированную территорию Луганской и Донецкой областей прибудет очередной российский так называемый гуманитарный конвой. Эту новость уже растиражировали сепаратистские сайты, передает час пик. Итак, 55-й преступный путинский гумконвой прибудет захваченные боевиками города уже 25 августа. Точный вес груза и его состав в российском МЧС не уточнили. Правда, так ни разу не заявили и точное количество вооружения, которое белые КАМАЗы привозят, и точный вес всего украденного, которое этот Гум конвой увозит. Радоваться этой гуманитарке будут не все. Лишь главарь боевиков Плотницкий пополнит полки своих магазинов продуктами и псевдоминистр здравоохранения Айропетян перепродаст медикаменты и пополнит свои сбережения. Простым людям по старой бандитской ЛНРовской традиции гуманитарная помощь не предназначена. Боевики продолжают издеваться над людьми. Северодонецкие полицейские нашли восьмилетнего мальчика, который ушел из дома 14 августа в Кременной. С заявлением о пропаже в полицию обратился отец. Как выяснилось, мать ребенка лишена родительских прав еще год назад. И воспитание мальчика и еще троих детей занимаются отец и бабушка. На поиске мальчика ушло почти двое суток. Ребенка доставили в Северодонецкий отдел полиции и передали его отцу. 16 августа наряд патрульной полиции на остановке общественного транспорта обнаружил малолетнего ребенка, мальчика. Наряд доставил его в Серницкий отдел полиции для установления его личности, место проживания. Отец сказал, что вот на протяжении последнего года, после того, как мать ребенка была лишена родительских прав, и, собственно говоря, она не общается ни с детьми, ни с отцом детей. Вот. Ребенок пост постоянно начал убегать из дома и не поддается никакому влиянию. На данный момент ребенок возвращен в семью, передан отцу. Жертвой преступления он, к счастью, не стал. Но во избежание подобных фактов хотелось бы обратиться ко всем родителям, чтобы они не упустили момента, когда ребенок перестает быть под их влиянием. Когда ребенок начинает себя как-то вести необычно, когда он закрывается и отстраняется от родителей. По словам работников полиции, рассматривается вопрос о привлечении отца к админ ответственности о невыполнении родительских обязательств. Судебно-медицинское бюро токсикологии и клиника биохимической лаборатории с новейшим оборудованием начали свою работу в Северодонецке. С подробностями Владислав Кровец. Судебное медицинское бюро токсикологии начало свою работу в Северодонецке. Оно оборудовано современной техникой для точного и быстрого установления причины смерти. Право перерезать красную ленточку получил председатель Луганской облгосадминистрации Юрий Горбуз. Держи, держи, держи. И вот уже на протяжении последних, наверное, уже тут двух месяцев мы открываем вот сегодня 8 или 9, я уже не помню, объект, который является маленькими вот этими каплями в большую, большую емкость, наверное, здравоохранения Луганщины. По словам Дмитрия Матюхина, это самая современная лаборатория, в которой ему приходилось работать. Данное оборудование будет использоваться для определения причин смерти, в частности, это отравление отравление алкоголем, наркотическими веществами, летучими ядами и другими веществами, которые приводят к летальному исходу. В этот день открывали и клиника биохимическую лабораторию. Руководитель области познакомился с работой оборудования. Расскажите, что я должен увидеть? Считать, там же есть, там есть, где вы видите, вы видите сейчас в камере поле зрения расчерченное на 4 квадрата и в нем есть мелкие угу. э, такие серебристые шарики. Вот это лейкоцит. К сожалению, и для Луганской области тоже характерно это заболевание. На диспансерном учете у нас находится 1994 человека. Лучше всего, когда заболевание выявляется на самых ранних этапах, когда оно еще не привело к снижению иммунитета и когда еще сам организм в состоянии удерживать это заболевание. Для всего населения важно выявить именно на первых этапах. Для открытия судебно-медицинского бюро токсикологии и клиника биохимической лаборатории понадобилось 900 тысяч гривен. Владислав Кравец, Александр Буряк, Пудии. Первый капитальный ремонт за полвека. В концертном зале Северодонецкого областного музыкального училища имени Сергея Прокофьева проводят строительные работы к празднованию юбилея. В октябре зрители увидят новую сцену, мебель и оформление зала. Что уже сделано, расскажет Наталья Войнова. Концертный зал Севердонецкого областного музыкального училища не видел ремонта с момента строительства. Директора поддерживали его состояние как могли, но за полвека вышли из строя некоторые механизмы сценического занавеса. Обветшал паркет, морально устарела отделка. Чтобы училище достойно встретило юбилей, из областного бюджета выделили почти полтора миллиона гривен. Сейчас ремонт в самом разгаре. Выполнение бетонирование пола над оркестровой ямой, чем мы добились увеличения площади сцены, выполнены работы по, выполняются работы по настилу паркетной доски. Планируется выполнить замену занавесов сцены и планируется выполнить ремонт подъемно-раздвижных механизмов сцены. Стены зрительного зала будут обшиты немецкими акустическими плитами. Портреты композиторов, которые много лет украшали зал, повесят в коридорах. А вместо старых сидений заказаны новые мягкие кресла. Планируют закончить ремонт к началу нового учебного года и открытию нового концертного сезона. Безмолвные свидетели ремонта три концертных рояля сегодня дожидаются своей очереди на сцене. В сентябре пройдет тендер на приобретение еще одного нового музыкального инструмента. Наталья Войнова, Илья Трофимов, Падеи. И к новостям спорта. Украина завоевала первое золото на Олимпиаде в Рио. Украинский гимнаст Олег Верняев принес первую золотую медаль для Украины, став олимпийским чемпионом в индивидуальных упражнениях на брусьях. Так, в течение 11-го игрового дня летних Олимпийских игр в Бразилии национальная команда Украины сделала рывок в медальной таблице. Благодаря первой золотой медали дончанина Олега Верняева сборная Украины занимает 33 место и разделяет его со шведами. Таким образом, у нашей сборной одна золотая, четыре серебряные и две бронзовые медали. И о погоде на 18 августа. В Луганской области переменная облачность ночью и утром дождь, и днем без существенных осадков. Ветер восточный 7-12 метров в секунду. Утром и днем местами порыва до 15-20 метров в секунду. Температура воздуха ночью 13-18 градусов тепла, днем плюс 26-31 градус. В Северодонецке температура воздуха ночью 13-15 градусов со знаком плюс, днем 27-29 градусов тепла. В Луганске температура воздуха ночью плюс 14-16 градусов, днем 28-30 градусов градусов тепла. Если вы стали свидетелем какого-либо происшествия или столкнулись с социальной проблемой, звоните к нам в редакцию по телефону 050 328 86 44. На этом все. Самая свежая информация о событиях в Луганской области на сайте ЛГУА и в новостях Радио Пульс. Хорошего вам вечера и увидимся на телеканале ЛОТ.